Добрый день, уважаемые коллеги. Позвольте представиться. Меня зовут Ткаченко Елена. Я представляю консалтинговую компанию Ситкон. И сегодня мы принимаем, наша компания принимает участие в проекте повышения грамотности экспортеров, клуба экспортеров Украины. Поговорим сегодня о нескольких важных вопросах, которые актуальны, которые важны, были важны и будут важны всегда, как для тех компаний, которые работают на внутреннем рынке, так и для тех компаний, которые принимают для себя или приняли для себя уже решение по выходу на зарубежные рынки. Вне зависимости от того, это рынки Европы, это рынки Америки, Африки и так далее. Эти вопросы универсальны, они всегда актуальны и будут актуальны. Один из вопросов, одна из тем, которых бы я сегодня хотела осветить, это проведение конкурентного анализа и разработка конкурентной стратегии по выходу на зарубежные рынки. Вопросы конкурентоспособности были актуальны, будут актуальны всегда и являются неотъемлемой составляющей эффективной работы компании, организации на рынке. Опять же, повторюсь, как на внутреннем рынке, так и на внешних рынках. Очень много случаев было, я думаю, еще будет, когда руководство или владельцы компании, не предвидя определенных последствий, которые затрагивает конкурентный анализ или конкурентная разведка, могли, могли бы минимизировать многие риски, могли бы избежать многих рисков и как следствие многих затрат, затрат временных, затрат финансовых других и укрепить свои позиции, конкурентные позиции на рынке. Что такое конкурентный анализ? Конкурентный анализ является неотъемлемой частью работы, ежедневной работы компании. И для чего он необходим, в двух словах расскажу. Необходим конкурентный анализ для того, чтобы компания могла оценить свои реальные возможности при работе на рынке. Оценить свои ресурсы, оценить свой потенциал, оценить свои возможности по выходу на рынки новых стран или по выходу на рынки новых товаров или услуг, или сырья. На какие моменты необходимо обратить внимание при проведении конкурентного анализа? Ну, прежде всего, это объективная независимая оценка своих ресурсов. Ресурсов финансовых, ресурсов сырьевых, ресурсов человеческих, ресурсов временных. Это те вопросы, которые необходимо анализировать ежедневно и которым нужно уделять постоянно внимание. Внимание руководства компании, внимание владельцев компании, всех тех, кто заинтересован в развитии своего бизнеса. Учитываются также факторы для определения своего экспортного потенциала. При этом учитываются ресурсы, учитываются остатки сырья, остатки товаров на складах. Учитываются те возможности по поиску потенциальных партнеров, дилеров, дистрибьюторов. Что необходимо проводить как одно из, ну, одно из важных составляющих, это, например, анализ рынка, где показаны сильные слабые стороны компании где показаны ее перспективы, ее риски, угрозы при работе на внутреннем рынке, при работе на внешних рынках. Так называемая как часть маркетингового исследования ⁇ это свод-анализ, который дает объективную характеристику того, что сегодня происходит с компанией, того, что с ней может происходить в ближайшем, в ближайшем будущем. Это что касается конкурентного анализа. Только после проведения конкурентного анализа можно приступать к разработке конкурентной стратегии. Опять же, эта конкурентная стратегия является процессом неотъемлемым и процессом постоянным. Конкурентная стратегия всегда будет дополняться, совершенствоваться. Это не может быть документ или но это не может быть документ, который составлен один раз и навсегда. Он всегда будет дополняться и всегда будет таким достаточно подвижным. Должен быть достаточно подвижным. При разработке конкурентной стратегии прежде всего, опять же, нужно оценить свои позиции, сегодняшние позиции и перспективы. Перспективы, возможности, риски, угрозы. Угрозы и риски могут быть как политического характера, геополитического характера, так и характера финансового. Достаточно ли у компании ресурсов для выведения своего товара на зарубежный рынок, на внешний рынок? Ресурсы сырьевые, ресурсы человеческие. Достаточно ли в компании на сегодняшний день квалифицированного персонала для выполнения определенных работ, для производства товара того качества, которое требует внешний рынок? А для того, чтобы определиться с товаром, нужно понимать, что на сегодняшний день пользуется спросом в определенной стране. Поэтому выбор страны, например, для экспорта своего товара, своей продукции, своего сырья или услуг является очень важной составляющей. Выбор страны, выбор товара, который планируется выводить на внешний рынок. И исходя из этого, вы будете понимать, какие ваши риски, политические, экономические, финансовые, и каковы ваши перспективы. Являетесь ли вы единственной компанией, которая планирует экспортировать товар из вашей страны? Или на этом рынке, на зарубежном рынке, уже существуют компании, которые успешно работают? Это будет, опять же, неотъемлемая составляющая разработки стратегии по конкурентной стратегии по выводу товара на внешний рынок нужно понимать какой товар а, в ближайшем будущем будет пользоваться спросом то есть желательно работать не в ногу с рынком а немножечко на опережение и возможно понимать а, в будущем какие могут быть риски и какие могут быть угрозы возможно введут а, какие-то политические изменения в данной стране которые повлияют на работу вашей компании на этом рынке еще хочу отметить что а, при Разработки конкурентной стратегии наверное более важным является более важным являются усилия на работу на внешнем рынке с точки зрения рисков и с точки зрения различных угроз, поскольку работа на внешнем рынке является более рисковым процессом и с точки зрения финансов, и с точки зрения времени, да, который является невосполнимым ресурсом. Поэтому работа на внешних рынках, она более рисковая и более трудоемкая, более затратная. Поэтому к ней нужно подходить, наверное, еще более тщательно, чем при работе компании на внутреннем рынке. Конечно, в каждой компании вопросы конкурентного анализа, вопросы по разработке конкурентной стратегии могут решаться самостоятельно, и они должны решаться. Особенно это приемлемо, я думаю, для крупных компаний, для крупных предприятий, у которых под эти задачи выделены целые подразделения, целые направления. Но когда у компаний недостаточно ресурсов, что имеется в виду, квалифицированного персонала, для выполнения тех или иных работ, тех или иных задач, недостаточно временного ресурса, то, конечно, эти вопросы, разработку этих вопросов лучше давать специализированным компаниям, которые более качественно, я думаю, что более качественно и более быстро выполнят те или иные задачи, которые перед вами стоят. Будь то исследование рынка, будь то исследование отдельных конкурентов, Будь то поиск потенциальных партнеров, дистрибьюторов, клиентов, либо же такие достаточно глобальные вопросы, как та же разработка конкурентной стратегии, конечно, лучше давать это в работу специализированным компаниям. Я думаю, что они справятся с этими задачами быстрее и не хуже.